Так, народ, привіт. Коротше, застукав мене ГРМ цеп на Форду, Ford Scorpio. І будемо питатися міняти його. Чесно, не розбирав ні разу ще. Ну, з вашими силами будемо питатися розбирати. Так, ну для начала надо снять фильтр, газ отсоединить. Ну, поехали. Что-то вам рассказывать. Вы все знаете, у вас форды есть. Кому это интересно, смотри. Тут уже отверточку. Отсоединяем шланги. Хомуты послабляем. Ну, чтобы снять гофру вот эту. Сейчас снимаем тут. Все шланочки отсоединяем. Есть. Поднимаем. Все. Снято одно. Попробуем бросить газа сейчас. Ага, штопорно. Вилочка такая штопорно. Тросик газа отстегнутый. Теперь снимаем провода высоковольтные. Да, вот это отстегиваем тоже. Это от катушки до средней. Убираем его на сторону. Тут провода, я думаю. А вони по подписыванию. Тут можно тоже выдергивать, чтобы тоже не мешало. Вот так. Все. Убираем тоже на сторону. Так, ну что дальше? А я не знаю, что дальше. Книжки в мене нема, будемо. Ну що, розкручуємо клапану кришку. Усиленный ключ. Ага, пошел, все пошло хорошо. Так. Походу у меня болты все разные на клапаной крышке. Там на 8, там на 10, смотрю. Видно, ее уже раньше открывал. Так, там на 10, там на 10, тут на 8. Опа. Тут на 8. Короче, я понял. Зажато хорошо. Ну, в принципе, масло ніде у мене не сочилось. Все, беру менший ключик. І викручуємо. Так, розкручуємо меншим ключом. Повторюсь, разбираю первый раз. Если вам интересно, то смотрите. Так, тепер витягуємо болти, вот эти, що не повикручу. Дело в тому, що в мене ще тарабанили компенсатори вот эти, що на розпредвалі стоять. Не знаю, як воно там. Зараз будемо перевіряти. Дивився в ютубі, то як то перевіряють.
У мене помощник тут є ще такий. Малыш. Малыш-помощник. Малыш. Помощник. Помощник, мой хороший. Он всегда мне помогает. Всегда. Все, последнюю гаечку. Откручиваем. Откручиваем последнюю гаечку. Тут як направляйки вроде стоит. Да, наверное, это направляйки. Ну, короче, шайбы, я смотрю, есть не по размеру даже поставлені. Понятное дело. Ну цеп, ребята, я вам скажу, так тарахтів, що виїжджати реально вже страшно. Ну що, пробуємо подривати кришечку. Аккуратненько. О, прилипла хорошо прокладка. Прокладка есть новая, так что. А тут герметик, смотрю, стоит. Прокладка на герметике, так что. Опа. Шо, наверное, черный, смолився, наверное, в Жигулях. А ну, раз. А, оно все красивое и чистенькое. Все красивое и чистенькое. И смотрим. Так, что вот это такое? Что это такое? Что это такое? И что оно тарабанило? И оно тарабанило капитально. Може надо прокрутить цей, як його, мотор кудись, щоб посмотреть. Це успокоитель. Я понял, він стоїть отут. Верхний успокоитель. Я не знав, що тут успокоитель є. Так, ладно. Це успокоитель такий, бачите, квадратненький. Стоїть 250 гривень. Форд. Так. Можно подивитися? Можно. Можно посмотреть, кто хочет. Так, поехали дальше. Нам надо провернуть трохи коленвал, чтобы посмотреть, чи есть растяжка цепи. Ну, на данный момент я не бачу її. Цеп не розтягнута. Ну, хоча по візуальному може і розтягнута. Дерну она на скорость. Опа. Сейчас еще чуть-чуть. И назад. Опа. Есть, ребят. Смотри. Это наша цепь. Да, я твердочку. А ну, зацени, як у нас тарахтить вона. Такий шум, капец нафиг, блин. Чего я испугался? И разобрал. Все. Побачили? Щоб знали, когда что-то шумить, оце цеп шумить. Вона так не должна гулять. Она должна была натянута. Так, хорошо. З цепом розібралися. Тепер як-то по гідрокомпенсаторам треба розібратися. Тарабанять. О, так вони теж, блин, на льові, по-моєму. Наверное, придется гидрокомпенсаторы менять. А вони не це. Не робиш. Зато вони шумять. Да. Все. Все, народ, смотрим, смотрим, смотрим. Сейчас свету дам больше. Смотрите. На гидрике. Вони гуляють. Цей гуляє.
Я дивлюсь, які не придавлені. Це і гуляє. Так, а ну. Це придавлено. Все, народ, гидрокомпенсаторы не годятся. Будем менять, наверное, гидрики. Продолжение следует. Сейчас пока пораскручиваю, поразбираю. Кстати, еще один момент. Сейчас повесю лампочку на место. Як ремень снимается. Смотрим. Як я меняю. Например, як я снимаю. Ось ролик натяжний. Ось. Беру так рукой. Ось. Вот этой частью. Вот. Надавливаю на ролик. Не надо ничего пропускать. Так. Раз. Оп. Смотрите. Оп. И ремешок снялся. Все. Ремень у меня в руках. Сказка. Будем все менять. Будем менять ремень. Помпа. Что у нас помпа? Это у нас помпа. Помпа огонь. О! Надо и ролик менять. Шумыть. Натяжный. Звук передаст. Все, капец. Короче, получается полукапиталки ремонт двигателя. Ну ничего, переживем. Что вам дальше показать? Еще дальше не знаю. Надо шкив снять. Шкив снять. Снять вот эту крышку. Там еще маленький цеп есть. Ну, це мы будем уже по ходу. Все, продолжаем.